постоянно, именно он и будет способствовать. Приветствую, друзья мои! Меня зовут Степан, и сегодня буду знакомить вас с отопительной топкой, с легендарной прям отопительной топкой. Много их установлено в Беларуси, еще больше в Польше. Один из самых, наверное, популярных производителей в мире. Ну, не знаю, как популярных, но точно в маркетинг компания вкладывается ого-го. Вот. И, ну, наверное, не будет это видео точно лишним. Давайте смотреть. Да. Производитель называется Yotl. Это топка Yotl i570. Здесь установили пару лет назад эту топку. Дом еще не закончен. Вот, но нам повезло, потому что видны все системы, которые здесь подведены к этому камину. Давайте начнем, наверное, с того, что почистим, помоем его, приготовим к растопке. Сейчас как раз вечер. Примечательно то, что в этом доме других источников тепла нету. Это каркасный дом. И он жилой абсолютно, это не дача, тут люди живут и топится только одним этим камином. Есть первый этаж, здесь такая студия вместе с кухней, и есть вот лестница на второй этаж, там спальни. Где температуры, как быстро они набираются, я вам расскажу по ходу пьесы. Ну, давайте посмотрим, что вообще с топкой происходит. Вот как давно чистили? Больше недели, наверное. Больше недели назад, да? Да. Ну вот смотрите, сейчас время, это, в общем-то, конец ноября. То есть камином, как вы понимаете, раз он единственный источник отопления, ежедневно пользуются. И вот давайте посмотрим, что со стеклом. Ну, не сказать, что оно прям кристальное, но огонь виден. Видите, здесь это не просто для романтики камин, здесь он выполняет свое прям прямое предназначение. Греет. Вот эту всю копоть мы сейчас уберем, ну вот где-то процентов на 70 стекло, в общем-то, остается чистым. Топка подового горения. Что такое подовое горение, тоже, наверное, есть смысл объяснить, но чуть попозже. Пепел. Сколько пепла? Как давно? Наверное, тоже больше недели, может. Нет, пару дней назад я убила. Ну вот видите, дня, наверное, 3. Ну вот интересно, что пепел, в общем-то, горячий, а позднее утро случилось, и топка когда? Часов 12? 10-11. 10-11. И сколько он работал по времени? Часа 2. Часа 2. Ну вот сейчас около 7 часов, и пепел еще горячий. В принципе, что у нас покупки? Вообще средств много, продаются они у нас в магазине, продается средства и там в ближайших каких-то супермаркетах строительных, нет проблем. Видите, очень быстро убирается сажа. Запах примерно такой же, как у обычного моющего средства. Вот. Но лучше делать это в перчатках, потому что большинство средств щелочные и руки разъедает. Ну, помимо того, что разъедает руки, надо еще понимать, что разбрызгивать нужно аккуратно. То есть не допускайте, чтобы здесь прям лился поток, потому что если это средство попадает вот на шнурок уплотнительный, то этот шнурок приходит довольно быстро в негодность. Ну вот, кстати, уже там практически пора, ну или после этого сезона точно пора будет менять
Шнурки уплотнительные. По-хорошему делать это раз в год, ну или раз в 2 года, но делать это обязательно. Вот так топка будет работать просто дольше, герметично. Ну все, видите, осталось протереть салфеткой. Минутки 3. Красота и порядок. Да, красота и порядок. Пока возле камина можно ходить. Значит, несколько лет назад на рынке, по крайней мере, Беларуси, топок, предназначенных конкретно для отопления, практически не было. То есть был йотул, и альтернативы особенно не было. Сейчас есть, но как бы речь не об этом, речь конкретно вот об этой топке. Значит, интересно то, что она полностью имеет двойные чугунные стенки и очень высокое качество чугуна. То есть йотул в Норвегии, ну, на то время он точно отливался в Норвегии. И если, например, вы бы выбирали топку бюджетную, одностенную, то если бы произошла какая-то трещина в корпусе, то топкой пользоваться нельзя было. Вот представьте себе, что в этом доме, да, бегает детеныш, и лопнула бы стенка какая-то, и топкой, естественно, пользоваться тогда нельзя было бы, потому что была бы сквозная щель. В данном случае, когда у вас футировка полностью двойная, даже если лопнет какая-то из стенок, или вот боковая вот эта, или вот эта задняя, или вот эта боковая, то это не будет иметь ровно никакого значения, камином можно будет продолжать пользоваться, просто заказать новую стенку. Топка имеет 2 зуба для того, чтобы быстро не выходило тепло наружу. Что, наверное, распаливает? Ну, давай. Смотрите, была до 570, эта модель появилась, наверное, лет 6-7 назад. До нее и до сих пор популярной остается такая топка И-18. Популярна она где? Популярна она в Беларуси, она очень популярна в России, по-моему, до сих пор популярна в Украине. Не уверен за Польшу, надо будет спросить, но, как видите, я перечисляю все страны Восточной Европы. В Западной Европе топки такого большого размера на самом деле не очень популярны. Связано это с тем, что современные нормы строительства, ну, во-первых, там дома все-таки в большинстве своем строят где-то квадратов, наверное, до 100, ну, 150 считается уже довольно большой дом. Во-вторых, очень нормы утепления высокие, и то есть теплопотери у домов минимальные. И если вот эта топка имеет там 14 киловатт номинальной мощности, то для среднеевропейского дома это, конечно, избыточно. Но есть вот особенность в топке в каркасном доме, они вот чуть позже. 18. Значит, есть такой сайт международный Yotl.com, это официальный сайт производителя. И там, если вы зайдете на норвежскую страницу Yotl, то вы либо вовсе не найдете каминных топок, либо в самой Норвегии не увидите, что продается вот эта модель. Это как раз вот с тем и связано, что приборы такой мощности там совершенно не востребованы. То есть это, ну, считайте, что это вот такой продукт для Восточной Европы. Может, производитель потом напишет, поправит меня, но там, по-моему, именно такая ситуация. Значит, чем революционная была в свое время топка И-18? Да тем, что она, как такой истинный норвежец, использовала первое или одна из первых подовое горение.
Что такое подовое горение, что такое колосниковое, давайте, наверное, все-таки вот пару слов скажу. Значит, норвежцы люди вполне себе загнанные повышением КПД, ну не без оснований. Придумали подавать основной воздух для горения именно сверху и по всей ширине топочной камеры. Значит, ну, во-первых, вот этот воздух для розжига, он находится там внизу. Во-вторых, видите, такие барашки интересные на топке, один и второй. Часто люди, когда приходят в магазин, видят их и говорят: о, это, наверное, для разводки тепла по помещениям. Ну, так вот не совсем так. Значит, снизу у топки устанавливается обычно вот такой тройник. Здесь система чуть-чуть другая, но про нее тоже сейчас расскажу. Значит, обычно идет тройник, сотая труба и разветвитель на две трубы 80-го диаметра. И таким образом воздух нагревается, проходит по этой трубе и по этим двум барашкам попадает вот в эту камеру. Вот видите, в ту камеру, на которой написано Made in Norway. Здесь воздух немножечко догревается и попадает в топку вот через эту щель сверху. У 570 топки, как и у ее предшественницы 18 и 18, основной воздух подается именно вот здесь сверху. Ну, первое, естественно, он участвует в горении. И второй момент, этот воздух попадает на стекло и защищает его от сажи. Вы видели, что сажа стекло все равно будет покрываться, но, в общем-то, не так интенсивно, как могло бы. Такого классического дожига газов, как, например, в топке новой 620 или 520, у нее нет. Дожиг газов есть, он происходит, но за счет вот этого воздуха. Потому что в более там свежие маленькие топки, именно маленькие, у них все-таки подача воздуха организована там несколько по-другому. А это такая, в общем-то, лошадь рабочая, которая позволяет и быстро отопить, и большую площадь отопить. Ну вот здесь, в данном случае, это очень востребовано. Так, что здесь с дымоходом? Давайте смотреть. Братья россияне, сейчас вы будете плакать, ибо нет дымохода этого в России. Но о нем, да, я знаю, что многие мечтают. Да, есть такая популярная компания-производитель дымоходов Шидель. И в Беларуси распространен такой дымоход, керамический в первую очередь, как Ронда Плюс. Эта система в России называется УНИ. Это система, ну, как из 3 слоев. Жень, поддержишь, а я пока повещаю. Значит, это такая 3-слойная система, где идет сначала керамика, потом вата-утеплитель и потом наружный блок. Вообще, давайте так, ну, я допускаю, что просто кто-то смотрит этот видеоролик, а про дымоходы там не знаем ничего. Значит, если очень так коротко, приблизительно, то дымоходы можно поделить там на легкие, это сэндвич-дымоходы металлические, и дымоходы стационарные, это кирпич и ну, такие вот блочные системы готовые. Компания Шидель – это производитель, в первую очередь, известный именно вот этими блочными системами. И в этих блочных системах есть, опять же, вот 2 системы. Одна называется УНИ в России, Ронда Плюс в Литве, в Беларуси называется. И вторая система, та, которая установлена здесь, в Беларуси она на самом деле тоже очень популярна, она называется Шидель Изокерн. Такой же блок, просто он не имеет вот такой вот структуры. Это полностью отлитый блок из вулканической пемзы.
у которого есть воздушные карманы, и дымоход этот практически не греется. Ну, точнее, он греется, но вот хозяин держит камеру и не даст соврать, он, наверное, там чуть теплый. Сколько он? Градусов 60. Догревается? Он же на второй этаж выходит, я не знаю, наверное, больше, чем 50 вообще нет. Больше, чем 50? Ну, до того, как систему поставил, давал дусту топки. Чуть больше. Я объясню. Сейчас стоит на топке автоматическая система подачи воздуха, которая регулирует температуру на выходе. Точнее, количество воздуха, подаваемого для горения, определяется при помощи вот этого вот термодатчика. Я все не хочу забежать вперед, тоже чуть-чуть позже расскажу, но основное, что нужно запомнить, вот этот дымоход изотерн, он очень мало греется. И по документам самого же Шиделя его можно ставить даже ближе к деревянным конструкциям, чем дымоходы керамические. И если, например, вы строите баню, и вдруг думаете, что ну, в баню вот надо поставить керамический дымоход, то задумайтесь. Потому что, ну вот лично мое мнение, можете на него опираться, не опираться, но керамический дымоход в бане быть не должен. Очень частые случаи, мне известны, я встречал, когда керамика лопается, и хозяева иногда даже не знают. То есть для этого нужно там опускать камеру, но оказывается, что керамика часто не выдерживает эксплуатации именно в банных печах, потому что банные печи, как правило, имеют очень низкий КПД, и очень большая нагрузка на дымоход, очень большая нагрузка на тройник, больше, чем в камине значительно, и ну, нередко керамические дымоходы лопаются. Лучше уже использовать там 316, 444 или 310 еще лучше марку стали для банных печей, делать хороший, нормальный из силиката кальция проходной узел, и это будет безопаснее, чем ну, разбирать потом полбани, чтобы заменить дымоход. Я все это к чему говорю? Изотерн выдерживает значительно большие температуры, и он для бани годится значительно лучше. Но у него есть прям вот существенный минус. Если керамику можно реально назвать дымоходом универсальным, потому что и можно использовать и с газовыми котлами, и с твердотопливными, то изотерн нельзя. Сейчас одну секундочку вернусь. В чем минус изотерна, в каких случаях его устанавливать не стоит? Если вы собираетесь подключать к дымоходу изотерн твердотопливный котел с высоким КПД или использовать вашу каминную топку в режиме такого экстремально длительного горения, в этом случае температура уходящих газов будет, скорее всего, очень низкая. При низкой температуре уходящих газов, плюс если за окном в какой-то момент прервались, если что-то совмещу. Ну или второй раз послушайте. Значит, когда нельзя использовать изотерн, это тогда, когда у вас низкая температура уходящих газов. Это либо камины в режиме реально там длительного горения, а это зло. То есть, если захотите там узнать, ну то есть не гуглите вообще никогда там купить камин длительного горения. Это же караул. Это как купить усаженный двигатель. Вот можете гуглить примерно то же самое. Камин должен использоваться в своем, ну, в режиме максимального КПД. Это крайне редко режим длительного горения. Потому что режим длительного горения в сознании там, большинства граждан это заложить там целую топку дров, рубануть вот этот рубильник там на минимум, погасить полностью. Ну, сейчас рановато, я попозже покажу. Увидеть вот этот вот эффект там ореол.
и, ну, и так оставить. Но в реальности произойдет следующее. Коэффициент полезного действия у вас с 75, там 80% в некоторых случаях упадет процентов до 60. И вся топка будет в саже, все стекло будет в саже, и в саже будет весь дымоход. То есть это все вот эти вот твердые частицы, будет просто недостаточная температура для сгорания. Но это отдельная тема. Правда, придете в магазин, станете адептом нашей веры, правильного горения. Вот, пока про дымоход. Итак, изокерн. Классный дымоход в том случае, если вы подключаете обычный твердотопливный прибор без водяного контура с нормальной температурой выхода где-то в районе 250-350 градусов, ну вот здесь из дымохода. Обычно, если внимательно посмотреть в паспорт изделия, то вот эта температура на выходе в максимальном режиме, она как раз указана. То есть, ну и в этом случае сможете выбирать этот дымоход. Но я почему-то думаю, что в России этот дымоход не появится. Причину тоже знаю. Ну, не появится, не появится. Есть другие системы. Здесь есть некоторая конструктивная особенность. Сказал я заказчику, что есть здесь, ну, некоторая ошибка, ее нужно будет исправить. Вот здесь стоит стекломагниевый лист. Под ним стоит утеплитель фольгированный Rockwell. И если сам Rockwell фольгированный использовать можно, то вот этот материал прямо вот направлять к топке каминной, конечно, нельзя, потому что чугун, вот эта поверхность разогревается где-то градусов до, ну, до 350, до 400, и идет очень мощное излучение. Это происходит не сразу, но стекломагнезит, его такая рабочая именно температура, она где-то порядка 150 градусов. И если очень долго будет воздействие температурное на этот материал, то произойдет вот буквально следующее. Вот то, что вы видите сейчас здесь. Здесь топка открыта, то есть это недорого и довольно быстро переделать, но вот, ну, прям хорошо, что попали, то есть это видно, и хорошо, что камин сейчас не закрыт. Сделана, видите, рассечка сверху для того, чтобы воздух уже, когда короб зашьется, не поднимался, не скапливался под потолком. Воздух, на подачу воздуха берется с чердака, вот эта гофра идет, она прям холодная. Ну, когда короб закроется, она максимум будет там немножко теплая. И попадает вот в этот тройник, как я говорил ранее, попадает в топку. Но интересная особенность конкретно здесь в том, что тут стоит регулировка автоматическая подачи воздуха. Иначе говоря, производитель посчитал, что самый... Давай пакетик. Спасибо. Видите, какой артефакт? Значит, максимальное КПД, тот, который указан в паспорте, он достигается при определенной температуре дымовых газов. Для конкретно топки 570 это, по-моему, 260 градусов, да? 260 градусов. И есть вот такая система, производитель... Слушайте, я не буду говорить производителя, ее-то у меня прям на тряпке порвет. Вот. Но, в общем, можно купить такую штуку с надписью Yotl. И она сразу будет настроена, здесь не надо будет ничего программировать и прошивать. Значит, что будет зашито внутри? Здесь стоит термопара, и как только температура, например, ну вот еще нет 260 градусов, происходит розжиг только, полностью клапан подачи воздуха открыт, подача воздуха в топку идет максимальная, то есть топка набирает температуру. Как только, значит, температура 260 градусов уже будет достигнута,
топка начнет, ну то есть этот клапан начнет регулироваться. То есть будет поступать сигнал сюда, и будет этот датчик давать сигнал на клапан. То есть когда температура будет, например, 270, 280, там, 300 градусов, то клапан будет перекрываться, и воздуха будет поступать меньше. Система будет пробовать постоянно держать одну и ту же температуру. Значит, первый год 100%, по-моему, даже второй, этот дом зимовал без этой системы. И сначала заказчики, как, в общем-то, и все, думали, что топку надо на ночь устанавливать в режим длительного горения. Не думали. Не думали? Пару раз попробовали. Пару раз попробовали и быстро научились. Да. Слушай, давай, наверное, отойдем от системы, там ближе к топке станем. Значит, в чем была засада? То есть закладывали на вечер полную закладку дров, перекрывали подачу воздуха и шли спать. Ну, для того, чтобы утром проснуться в теплом доме. Так все говорят, вот прям все, что надо делать именно так. Но с утра обнаруживали, что первое, топка холодная, ну вот реально холодная. Второе, стекло черное. И внутри тоже все черное. И дрова сгорают не полностью. То есть посередине лежит, или там просто в разброс. Ну, в общем, остаются головешки, то есть дрова не сгорают полностью. Вы что делаете, когда перекрываете? Очень низкая температура. И топка не может там себя регулировать, она просто в какой-то момент, скорее всего, потухнет. И даже если она будет гореть, там, тлеть 6 часов, то тепла вот от этого тления вы ровно никакого не получите. Что делает система? Значит, вы загружаете ту же полную закладку дров, но она не дает такой пиковой мощности резкой. Она продолжает, эта система, держать температуру на выходе где-то 260 градусов. И можно идти там спокойно спать. Ну, главное, чтобы электричество было в доме. Ну, это тоже нюанс. Это тоже решается. Да. На самом деле, да. Если настраивается открытие заслонки при отсутствии электричества. Значит, когда уже дров не остается, система трижды пробует открыть клапан, температура не поднимается, и клапан перекрывается в топке полностью. И тогда через топку просто не идет циркуляция. Не то, что воздух не выходит из топки, он туда просто не поступает. Воздух может уходить из топки наружу только если есть приток. Если вы приток перекрыли, то, соответственно, топка будет теплая. И реально оказывается, что с утра вы встаете, у вас топка теплая, у вас дрова сгорели практически полностью. Итак, в 10-й раз о преимуществах автоматической системы подачи воздуха. В том, что топка остается чистой, дрова сгорают полностью, топка не остывает к утру, у вас чистый дымоход, что, собственно, безопасно, потому что все, авария прошла. Значит, минимальный риск возгорания сажи, потому что, повторю, когда люди регулируют горение самостоятельно, часто вводят в длительный режим, много сажи в дымоходе, и она вот прям, реально есть риск возгорания. В данном случае такого нет. Вот конкретно сейчас еще идет такой максимальный набор температуры в топочной камере. Давайте немножко про дрова расскажу. За зиму в доме сколько квадратов? 10 кубов колотыми, если в березе. 10 кубов это за зиму? Ой, 20 кубов. 20. А квадратов дом? Полезных 135. 135 квадратных метров отапливается. Так, чтобы вы понимали, здесь маленький ребенок. И поэтому температура в доме средняя довольно высокая. Значит, так как оказалось, что не вариант выводить
топку в режим длительного горения, то поняли, может это не совсем удобно, но и отопление, давайте так скажем, не совсем традиционное. Значительно удобнее пользоваться вот каминным отоплением в таком режиме. То есть, когда вы натапливаете, поднимаете температуру где-то градусов там, до 28-29 в доме, это ну, зимой, когда реально холодно, это делается там 2 раза в сутки. При такой температуре там, до 0 градусов или такая среднебелорусская там, сопливая зима, то можно иногда и 1 раз в сутки топить. Значит, вы поднимаете температуру, и дом вот как этот каркасный, он ну, не инертный, но и, в общем-то, здесь щелей нету, стены ну, не требуют большого количества тепла, вот, поэтому остывает дом довольно долго. То есть, если натопить вот с вечера градусов до 28, то с утра можно спуститься сюда на первый этаж, здесь будет там 21-22 градуса. Вот в таком режиме нормально можно использовать. Согласитесь, что проснуться там и 20-22 градуса, это вполне себе нормально, комфортно. Здесь нету воздуховодов, которые разведены вот прям по спальням. Вот, наверное, покажи, там только один патрубок. И основное тепло, то, которое поднимается наверх, на 2-й этаж, оно идет все вот через этот проем. Там прохладнее, чем на 1-м этаже, но там спальня, и там не нужна такая высокая температура. Хозяева говорят, что ну, реально это хорошо, потому что иначе было бы, конечно, душно. При высокой температуре спать не очень удобно. А так где-то ну, там 22 градуса, там просыпаешься где-то градусов 18, и, в общем-то, свежо, здорово. Значит, за зиму в этом доме ушло 20 кубов дров березовых. Сколько стоили? Рублей 50, да? Ну, эти 20 где-то 800 в прошлом году стоили. Это за 20. 800 рублей, это где-то 400 да, франклинов. Обошлось все отопление. Ну, если сравнивать там отопление газовыми котлами людьми, которые не прописаны на дачах, то расход, ну, именно финансовый, конечно, значительно больше. Но так, помимо того, что ну, это дешевле, еще и посмотрите, на такой отопительный прибор смотреть значительно приятнее. То есть конкретно в этом доме, да, это ну, в том числе и такое выгодное решение. Ну, прям выгодное. Потому что электричество, скорее всего, было бы дороже. Ну, раз в 1,5-2, наверное. Вообще рассматривали? По расчетам в районе 3. В 3 раза? 3 раза. В 3 раза. Где-то в 1,5 раза дешевле газа. Сейчас, может быть, у нас не начнется игра в футбол, и мы продолжим, да. Значит, еще были здесь дрова дубовые, расход с дубом был поменьше. Сколько там, 13-14 кубов? Ну, где-то так, да. 13-14 кубов, но по массе, скорее всего, это были где-то ну, приблизительные значения, потому что при том же объеме дуб, скорее всего, будет где-то процентов на 20 как раз тяжелее. Поэтому, ну, калорийность, она будет, ну, примерно одинаковая, примерно похожая. С собой я сегодня привез дрова. Это ясень, дуба не было, может и хорошо, что его не было, потому что дуб не очень хорош для распалки. Ясень очень похожий по калорийности дрова, вот. Ну и, в общем-то, очень красивый огонь у них. Я засниму потом отдельно. Дрова техсушки уже всем рассказал. И заказчики обращаются до сих пор. И, на самом деле очень часто встречаю дрова. В России особенно много дров сухих, и люди ищут, люди пользуются каминами, люди пользуются печами. И сухие дрова — это прям здорово.
потому что с сырыми дровами никакого, ну, помимо того, что их нужно в 2 раза больше для того, чтобы тоже количество тепла получить, ну, плюс еще и удовольствия никакого, потому что распалить камин невозможно, и стекло все будет черное. В общем, обращайтесь, это не какая-то там коммерческая тайна, мы заинтересованы, ровно как и вы, в том, чтобы вы топили камин, ну, хорошим топливом. Поэтому контакты с удовольствием делюсь без проблем. Да, да. Так, друзья мои, показываю вам одну штуку. К ней нужно верно, правильно относиться. Она не говорит о том, насколько там топка крутая, насколько работает классно дожик, но она говорит о том, насколько топка герметична. Повторю, это конкретно показатель герметичности топки. Потому что если топку использовать в режиме, который я сейчас покажу постоянно, именно он и будет способствовать тому, что КПД будет низкий, а стекло будет грязным. Сейчас как раз самое время попробовать топку отрегулировать именно в ручном режиме, потому что первая закладка дров сгорела, и топка уже набрала, ну, такую серьезную, приличную температуру, и горит закладка дров уже вторая. Если дрова только разгораются, вы будете щелкать вот этот переключатель, топка будет гаснуть, но это будет там совсем некрасиво, надо проверять именно уже на второй закладке дров. Итак, нижняя подача воздуха, она перекрыта полностью, то есть снизу под дрова воздух уже не идет, полностью вся подача воздуха происходит вот через вот эту верхнюю щель. Вот здесь есть регулировка.
когда вы только топку покупаете, она не двигается. И люди иногда в панике звонят, говорят: Степан, я купил топку, она у меня не регулируется. Там стоит болтик, туда надо вставить шестигранник, этот болтик открутить, и тогда это такой стопор заводской, чтобы она просто не болталась там во время транспортировки. Вы его ослабляете, и начинает этот бегунок ходить влево-вправо. Итак, если его перекрыть, я сделаю это резко, потому что, ну, вот так любят показывать, как огонь хлоп, да, и притух. И вот огонь начинает замедляться, появляется такой эффект 3D горения. Ну, как 3D горение. Видите, воздух, то есть огонь отрывается от дров, и начинаются вот эти вот всполохи в верхней части топочной камеры. Температура постепенно будет падать вот в таком режиме, ну и в конечном итоге она, конечно, упадет. Ребята, по чесноку скажите, сидели часто возле такого режима? Ну, я так подозреваю, что в уплотнителях все-таки есть дело, проблема. Да, да, она, уплотнитель уже не справляется. Надо заменить шнурок, да. Вообще эту процедуру сам Йотл рекомендует делать прям не реже, чем раз в год. Итак, реально заказчик говорит о том, что вот таким режимом горения постоянно, естественно, не пользуется. Поэтому давайте, ну вот без иллюзий, значит, либо топка работает красиво в своем максимальном режиме постоянно, да, ну, либо она коптится. То есть вот так через полчаса она будет черная. Итого вот этот режим говорит только о том, что топка хорошо реагирует на подачу воздуха, хорошо реагирует на регулировку, и это значит, что она герметична. Но вот если бы шнурок уплотнительный был заменен, то, скорее всего, топка бы погасла полностью, а так огонь там, ну, горение еще в ней продолжалось. Сейчас дрова разгорятся снова. Потому что... Ну, в общем, да, не даст система разгореться быстро, потому что сейчас на градуснике 300 градусов, ну, как минимум до 280 должна температура упасть для того, чтобы подача воздуха стала вновь интенсивной. Система автоматической регулировки подачи воздуха в топку реально жизнь немножко облегчила. Вот. Если только у вас нету хобби регулировать камин каждый вечер, а просто нету хобби такого. Перекрывать сверху? Ну, по большому счету, если не система это делает, то это надо делать, естественно, самостоятельно. Ну, вот, поэтому надо она или нет, наверное, это не выброшенные деньги, она дает все-таки некоторую автономию. Вопрос, насколько она экономит дрова, скорее всего, какое-то количество, да, экономит, но речь точно не в экономии, а скорее вот в удобстве использования топки. Если у вас появились какие-то вопросы, остались какие-то вопросы, пишите их в комментариях, звоните, заходите на сайт, приходите в магазин. В Москве у нас камины в магазине работающие, можно порегулировать. В Минске можно очень здорово проконсультироваться, мы выезжаем с удовольствием на объект. Да вообще подписывайтесь, ставьте лайк. Давайте знакомиться. Меня зовут Степан, тот самый Степан, который знает. Всем счастливо, пока.